Здравствуйте, в эфире новости спорта, в студии Власий Сергеев. Хоккеисты сборной России отправили 6 безответных шайб в ворота команды Белоруссии в заключительном матче предварительного раунда чемпионата мира, который проходит в Риге. Дублем отметился Никита Нестеров. По одному взятию ворот провели Эмиль Галимов, Максим Шалунов, Михаил Григоренко и Дмитрий Воронков. Благодаря этой победе россияне набрали 17 очков, что позволило им выйти в плей-офф турнира с первого места группы А. В четвертьфинале турнира российские хоккеисты встретятся с командой Канады, которая заняла 4-е место в группе Б. Матч пройдет 3 июня. Женская сборная России по волейболу потерпела поражение от команды Бразилии в 5-м матче предварительного этапа Лиги наций. Турнир проходит в Италии. Встреча завершилась со счетом 3-0. Россиянки после этой игры занимают 8-е место в турнирной таблице, одержав 3 победы в 5 матчах. Бразильянки с 4 победами идут на 3-й строке. Напомним, в рамках Лиги наций команды проведут по 15 игр. По итогам предварительной стадии в плей-офф турнира выйдут 4 коллектива с лучшими показателями. В следующем туре российские волейболистки сойдутся с японками. Встреча пройдет этой ночью. Сборная России по футболу сыграла в ничью с командой Польши в товарищеском матче. Встреча прошла в польском Вроцлаве и завершилась со счетом 1-1. Счет в матче на 4-й минуте открыл нападающий хозяев поля Якуб Шверчок. Ответный гол россиян на 20-й минуте провел защитник Вячеслав Караваев. В следующей товарищеской игре 5 июня подопечные Станислава Черчесова на своем поле встретятся с командой Болгарии. Данные матчи являются заключительным этапом подготовки к чемпионату Европы, который стартует 11 июня. Напомним, россияне на групповом этапе выступят в квартете «Б» вместе с командами Бельгии, Дании и Финляндии. Итальянец Карло Анчелотти назначен главным тренером испанского футбольного клуба «Реал». Соглашение со специалистом рассчитано на 3 года. На этом посту Анчелотти сменил француза Зинедина Зидана, который ушел в отставку на прошлой неделе. Сообщается, что итальянец будет получать 6 миллионов евро за сезон. Напомним, Анчелотти ранее уже работал в «Реале» с 2013 по 2015 год. Тогда под его руководством сливочные выиграли Кубок Испании, Лигу чемпионов, Суперкубок УЕФА и клубный чемпионат мира. Всего на счету итальянского тренера 20 различных трофеев, включая 3 победы в Лиге чемпионов. Российский теннисист Андрей Рублев проиграл немцу Яну Ленарду Штруфу в матче первого круга Роланд Гаррос. Игра завершилась со счетом 6-3, 7-6, 4-6, 3-6, 6-4. Отметим, что Штруф занимает 42-е место в рейтинге Ассоциации теннисистов-профессионалов. Рублев же располагается на 7-й позиции, имея в активе 8 побед на турнирах ATP. На текущих соревнованиях он был посеян под 7-м номером. Во втором раунде Штруф сыграет с аргентинцем Факундо Багнисом. Итоги турнира будут подведены в середине июня. Перейдем к событиям якутского спорта. Сотрудник управления Федеральной службы исполнения наказаний Якутии Владимир Аленов завоевал бронзовую медаль чемпионата Европы по гиревому спорту. Турнир, участие в котором приняло порядка 300 спортсменов из 11 стран мира, прошел в Казани. Добавим, что мастер спорта России Аленов зашел на 3-ю ступень пьедестала по итогам выступления в дисциплине «Длинный цикл». Нападающий якутского футбольного клуба «Арктика» Арсен Лыткин номинирован на звание лучшего игрока первого тура Дальневосточной юношеской лиги. В стартовой игре турнира против белогорца из Белогорска Лыткин отличился одним результативным ударом. Напомним, данная встреча прошла в Якутске на стадионе Туймада и завершилась со счетом 2-0. Итоги голосования будут подведены в ближайшие дни. Ну а во втором туре юношеской лиги «Арктика» отправится в Петропавловск-Камчатский, где сыграет с местным «Вулканом». Таковы главные спортивные новости к этому часу. Занимайтесь спортом и будьте здоровы!